Потому что терроризм еще не победили. Ну вот вы в Чечне победили. Сейчас как, раз, сейчас как раз занимаемся этим вы победили в Чечне, правильно? А что не празднуете? Ну, мы в Чечне не побеждали, мы в Чечне ликвидировали терроризм. А нацизм не ликвидировали? А нацизм не ликвидировали в Германии? Нацизм... Продолжаем сейчас ликвидировать. Не-не, подождите, а в Германии? Вы же празднуете 9 мая что-то там. Победу над нацизмом в Германии, да. Ну а почему победу над терроризмом не празднуете? Но победу над нацизмом в Украине будем праздновать. Я, я же не уточняю, где. Я говорю, вот вы в Чечне победили, почему не празднуете День Победы? А что после Первой мировой не праздновать? А первую, не побеждали. первую победу вы еще не празднуете, там, Первую вас мировую. Носитесь с этой победой своей. Победобесие, Илье. Конечно, для вас это победобесие. Вы как раз на стороне проигравших, побежденных. Вы я не знаю, на о чем вы мелите, <кх> но дело все в том, что именно Украина была оккупирована на 100% практически немцами, а Россия только 8%, ну, РСФСР, я имею в виду. Поэтому ну, говорить о том, что я опасным, же вас не перебивал да? ни разу, я понимаю, что у вас там раз утренний разве? понос, у вас утренний понос сразу? слов, я понимаю. Общем, я вот видите, как вы вам, когда сразу. встает обидно, вы начинаете меня перебивать. Я понимаю. Это как природно это? для вас. Но это же не диалог, понял. Здрасте. Здравствуйте, молодой человек, здравствуйте. Видите, как у нас персонажи похожи, даже внешне, видите, ваши и наш... Да, вот только что хотел сказать, да, что у вас портрет за, за плечами, что у меня. Вот интересно, а что плечи. ваш портрет символизирует, зачем вы его цепили там? Мой портрет символизирует все, всемирное счастье, свободу трудящихся и э, интернационализм в первую очередь. Ого. Ми, ми русский, ніколи не желали гибелі українців, а тільки вважаємо, що українці наші, е, навіть не браті, ми с вами один народ. Саме тому ви прийшли в Україну знищувати українців, правильно? Ні, ні. Це вам так пропаганда каже, що ми прийшли знищувати українців. На самом деле, ми прийшли знищувати фашистську власть і ту групу людей, яка називає себе. Е, якобы националистами, на самом деле нацисты, натуральные нацисты, Давайте... которые разукрашивают себе фашистской символика. Uh -huh. вот, и когда власть ваша за гвардейскую ленточку и за звездочку на шапке, так, арестовывают бабушек, дедушек, кидают в тюрьму, вот, Давайте а мы это может, то, обсудим. Полку, я сейчас заканчиваю. А в то время в полку Азов у вас разрисованы крестами всякими всевозможными нацистскими и прочим, и вы катаетесь на танках с немецкой символикой на фронте. Вот с этим борются. Я хо, давайте попробуем это обсудить с вами, да? Давайте. Давайте вы мне покажите, будь ласка, больше трех людей из Азова. В символіках э, нацистських це раз. Це до вас перше прохання буде. Почекайте, це буде перше прохання. Потім хочу вас э, може, розчарувати, чим наголосити на цьому, що в сучасному світі символізм не є проявом нацизму. Можливо, для вас це буде вперше таке почути, але щоб, я, щоб ви розуміли, просто символізм не є проявом фашизму, нацизму. Поясню чому. Справа в тому, що багато людей, особливо молодих. Они підтверджені от з дитинства впливу оточуючого на общество. Інколи по своїй глупості да, вони можуть набити тібетську свастику, наприклад, Ну, да, Я, наприклад, буддіст, да, і в мене от вся рука забита в буддізмі. І там інколи, як от в церквах, в православних церквах сфастики малюють на це, як, як символізм. Так от буддісти теж у них свастика — це їх елемент такий релігійний. І він нас собі набив. І потім назвати його нацистом дуже складно. Тому прийшли додому. Наприклад, Умберто Еко він при, визначив признаки фашизму. Да, і от він пише, що вже в сьогоднішньому світі символізмом не можна причисляти до нацизму. А що причисляють? Дії і слова. Тобто, якщо людина, наприклад, виходить на камеру і каже: Я нацист, я можу і зі хайль сказати, і руку. Я зараз, я зараз вам дам слово. Так. Оце прояв нациста. Він признався, тому що він нацист. Погоджуюсь, якщо ви мені покажете дії, азовців, дії, які були спрямовані на, на, на нацизм або на пригнічення. Расової приналежності або псевдорасової приналежності, тому що нацизм це саме з расою пов'язано, а не з нацією. Він зараз це покажете. Тоді я вам покажу такі самі на Росії, які сьогодні від Російської Федерації, яких ви спонсіруєте, воюють від Росії, воюють за ваші гроші в Україні люди, які називають себе нацистами і цього не скривають. Він впряму так і каже: ви знаєте, про кого я кажу да? про Мельчакова. Ви знаєте цього хлопця? Камельчакова. Ну, то Камельчаков не воює на Україні. А, не воює? Ні. У вас, Там стоп, у вас є зараз перед вами яким гаджет? Яким-то образом связано. Подразділення називається Русич. Де Сергій Русич? Ну, і він його очолює. Знакові... знакове... Оці всі знакові штуки, це все з ним не бореться вообще. Е, у вас не бореться з ним. А вас, Дайте я договорю. У не власть, Дивіться, у нас ви будете, ну, давайте речі, договорите, то. Так, да, я договорю, да. Я договорю, даю вам слово, буду мовчати. Я договорю, буду мовчати, mm -hmm. потім буду говорити. Вони воюють. з 14-го року, якщо ви зараз відкриєте біографію Мельчакова, mm -hmm. з 14-го по сьогоднішній день, він півроку назад з Апті Алудіновим вашим сиділи в ефірі і говорили про те, як треба знищити українців. Відкритий він, очолює весь його батальйон, а це більше двох тисяч людей в свастіках, в Гітлері, в обличчя Гітлера. свастіка набита. І вони з прапорами Третього Рейху. Вони перед війною, якщо на Донбас, бо вони, вони ж починали цю війну на Донбасі, Русич. Вони з свастиками йшли. Я знаю, що ви з Донбасу зараз теж мені скажете, що ви їх не бачили. Я теж там був бачив. Чи, Вони з Ну, близько, так, для вас. Так от, а якщо ви кажете, що у нас при владі єврей Зеленський нацист, я хотів би від вас конкретні, конкретні якісь не символізм. Не те, що він аплодував на комусь там якомусь там, як ви думаєте, нацисту, а конкретні дії, пов'язані з пригніченням другої раси. Я від вас слухаю, це, будь ласка, давайте, я мовчу. все. Я зараз вам скажу фамілію того чоловіка, який. француз, который был волонтером и был, значит, на Донбассе, не на Донбассе, а на Украине, ну, после 22 -го года, привозил лекарства и прочую всякую беду. так, нет, не здесь, не здесь, сейчас я найду его. Который привозил всякую беду, вот, хочу сказать вам фамилию, вы прочитайте, вот, вся правда о трагедии Бучи, вся правда о трагедии Бучи, с французским, Андриен Боке. Вот. Это есть такой человек, который Андриен, Андриен Боке. Вот. вот. это он рассказал все. Он сейчас на Украине приговорен к смертной казни и под, подан в розыск, живет во Франции. Вот он все рассказал и про Бучу, и про полказу Історія, почекайте, я хотів би почути від вас побачити конкретні дії, пов'язані з пригніченням другої раси. Хрен з вами і національності теж покажіть мені, будь ласка, де були дії азовців? Дії, конкретні дії пов'язані з пригніченням другої раси або національності у нас в Україні.

И у него, у него есть, он же сам снимал на телефон все когда-то был. И когда выезжал из, из Украины, у него телефон шерстили, но он, он сумел вывести из преда. Э, Нашего вот, мне просто... и я... разговаривают, разговаривают украинские нацисты, разговаривают. И хотят, хотят. Они просто мечтают понимать какую-нибудь негра и убить его. Еврея, убить его. Покажите ну, мне, пожалуйста. Покажи... Мне Стоп, мужчина, дали, мужчина, почитайте. Мужчина, почекайте, почекайте. Чем хотят. Мужчина. Так я вам хочу сказать. Покажи ну, мне идеи конкретные видео подается какие действия. я поделюсь. Я скажу, что мы войны. Давайте покажите мне. Я мені. хочу с вами хочу такого. вам дать сравнение. сравнение. Если в фашистской Германии палили книги, то вы сейчас занимаетесь тем же самым. Во время войны Германии и Советского Союза в кинотеатрах Москвы крутили немецкие фильмы. Стояли, вы валяете памятники Пушкину. У нас в Советском Союзе в центре в Москве стояли памятники: как Гейна, как и так и другим писателям. И, и, и я вам скажу: даже больше, музыку Вагнера продолжали слушать всегда в, и, и во всей России, и в том чем -то, в числе mm -hmm. и в Советском Союзе. По всему. Но внимание, вы же сейчас. От, кстати, не месяц. Давайте ближе до темы. Ближе до темы. Мы не можем изучать русский язык только на том основании, что Россия агрессор и напала на Украину. Но при том, что у вас, то, что у вас 99,9 украинцев им считают язык свой родным, вы запрещаете. Вы це говорите для кого? Язык. Мужчина, вы меня чуете взагалі? Есть звук? Вы, меня... да, чуть... Вы это це для кого? Ви це для кого літе? Для мене для украинца? Реально? Ви я вважаєте Все тіха по черзі. Я, я ж Я ж мовчав, коли ви говорили. Тепер повчіть, помчіть, будь ласка, я вам скажу пару слов. Дивіться, у нас не, не так, є проблема з двома двома мовами. Ми всі українці знаємо прекрасну українську мову і всі знаємо російську мову. Деякі навіть о, на відміну від росіян, ми знаємо ще багато мов інших: Англійську, німецьку, іспанську. Так, ми вчимо. Ми розвинута країна. Замовчіть будь ласка, я вас, я вас не разу не перебив. Тому що так негарно говорить. Дивіться, у нас російська мова знають про... не тому, що у нас вона. Викладається, не викладається, так історично склалося, що ми знаємо дві мови, і це наша перевага. І ми ніколи не акцентували увагу на тому, якою мовою говорить людина. Приїхавши у Львів, у Франківськ чи в Донецьк, я особисто об'їздив Україну вдоль і попірік об'їзди, бо я музикант. Співаю лише українською мовою, в мене пісні мої українською мовою. Я був в Донецьку, я був в Краматорську, в Слов'янську, в Луганську, у Львові, само собою, по всій Україні проїздив. В Донецьку з мої пісні співали люди, стояли, і жодного мені е, ніякого кору, що я російською мовою не співаю, не було ні разу, жодного. Проблем з російською українською мовою не було. Це придумано було. для вас, для россиян, чтобы промыть вам мозги, что какая проблема. Я, в вважаю, считаю, что мова — это... Це... Наскільки простий засіб передачі інформації, щоб ми наскільки вже люди приземлилися, да, без духовності живуть, живуть люди тут, що єдиний єдиний спосіб передачі інформації це мова. І немає різниці, якою мовою ти передаєш цю інформацію. Можна навіть тишою її передати інформацію. Так глухі роблять і німі. Вони передають тишою інформацію. Тому це такий бред, говорить мені про те, що російська мова чи українська у нас. Ми знаємо дві мови, і в нас не було прижим, нас не прижимали російську мову. З цим проблем ніколи не було. Це я знаю точно, бо я тут Потому живу. Я, я договорю. Я, я договорю, у нас, я, у нас російська мова на він рівні Конституції, відкрита зараз 10 статтю і почитайте, захищ, захищається окремо. Окремо російська мова винесена в Конституції як, як мова, яку треба захищати в Україні. І, і я договорю, був, я договорю спочатку, потім ви за Топ, тисні, так? ще раз говорю, ще раз кажу вам: у нас з цим проблем не було. Тепер моє запитання до вас. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, хто ось? Ну, Чи погодьтеся ви з цією людиною, яка говорила такі слова? Как всегда, я помагалася добиться перемен мирним путем. Мы упорно и терпеливо пытались договориться с ведущими странами. Это ложь, когда в мире говорят, что мы хотим произвести изменения исключительно силой. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой. Вы знаете о бесконечных попытках, которые предпринимал для мирного решения проблем в соседней стране. Все напрасно. Бесконечно долгие года мы делали все возможное, чтобы разрешить ситуации мирными политическими средствами. Все зря. Мы не преследуем никаких интересов на Западе и в наши планы никуда окупаться оккупация этих территорий. Те, кто живут там, в соседней стране, наши меньшинства, подвергаются отвратительным преследованиям. И в наши планы не входит оккупация этих территорий. Ее цель – защита людей, которые на протяжении многих лет подвергаются издевательствам и геноциду со стороны режима. Согласны вы с таким текстом или не согласны? И кто это говорит, кстати? Согласен на 100%. Я так понимаю, это говорил Владимир Владимирович Путин. Ошибочка. Это слова, это, слова, это слова Гитлера 1 сентября 1939 года перед Рейхстагом он выступал. И рассказывал, почему Польша спровоцировала его на нападение. В Польше есть такой Подождите. город. Я, я отвечаю вам. Я отвечаю я отвечаю, я отвечаю. я отвечаю. Мне. Мне я отвечаю вам. Нет, нет, я вам не отвечу не я потом. Понял. Чем, вы сейчас... Я отвечу вам. Я сейчас вам отвечу. Я вам отвечу сейчас. Вы только что перепутали двух диктаторов: Путина и Гитлера. Потому что одинаковый сценарий. А чем мы не согласны? Вы знаете эту историю? Есть и ваш осужден. А ваш тоже преступник. За кражу детей преступник. А дальше будет тоже осужден. Кто, кто его судил. Путин, а Путин а Агакский суд осудил. Преступник. Вы что, издеваетесь, что ли? А, вы этого не знаете? Ордер на арест. Вы этого не знаете? Да. знаете? Суда-то не было. Суда -то... Еще раз говорю, он, он преступник. Суда не было. Ваш президент... Во Подождите секундочку. А когда был осужден Гитлер? Когда был осужден Гитлер? Вопрос вам. Когда был Гитлер осужден? Суд, когда Агатский... Гитлер был осужден? Я вам вопрос задал, мужчина. Когда Гитлер был осужден? После войны. После войны? После войны? А у нас война еще идет. Подождите секунду, еще война идет. Вы знаете, ваша, ваша война, мне кажется, закончится скоро, когда закончится последний украинский. Мужчина, сказал, вы уже варить. подгорели. Я понимаю, что вам обидно за то, что вы перепутали только двух диктаторов. я понимаю, что, не, вам, не, не что не вы обидно, только не, не. что Путина с Гитлером перепутали. Не. Вы только что Гитлера с Путиным не. перепутали. Потому... Это же красавчик. Вы же красавчик. Вы мне контент сделали, во-первых. во, во третьих вы себя обосрали. Деле, вы только потому... что обосрали себя и своего Путина. Почему? И того усатого чмо, который за вас Значит, висит. Почему? За вами висит. почему? Почему вы меня, вы, вы меня обманули? Почему? Потому что тот народ, который на Западе, да, Путин мог такое сказать, что народ, который обижается, ну, вернее, обижен Это, бандеровцами. Вы как-то подгорели, аж, а Путин, глаза забегали на, у вас. Путин что такое? Обидненько Я вас. Принимаю. Обидненько, да, да, вам? Да, обижен народ, который обижен бандеровцами. Постоянно все управляют. загорелся. Вот. Вы Перед публикой публике, неудобно, вы, да? Вы сейчас не рассказываете, что Россия на вас напала. Однако же. Я такого не вообще не говорил. Что Украина я так все знают. На Россию в 2014 году и все эти вот 8 лет до 2022 года, да, Украина постоянно, постоянно нападала на территорию Российской Федерации. Покажите, а где это вы зафиксировано. Вы а вы что так глаза бегают? Вы так что-то так что раз... разнервничались, успокойтесь, движет... мужчина. Диверсион... Что-то вы так не разнервничались, Диверсионно... успокойтесь, не бегайте глазами, все хорошо. Диверсионно группы. Кто я зафиксировал? Почему вы мне перехли? Так вы много говорите, много. Вы пропаганду вы, брехли. Значит, вы говорите, так вы врете подождите, же. Подождите, меня задавали, Так вы врете или же. Вы хотите так сказать, что вы же врете. Так вы врете. Одним словом, я не вру. Так докажите мне что украинская диверсионная разведывательная группа к числом 3 было, были арестованы, задержаны, частично уничтожены на территории Ростовского области. Кто-то зафиксировал. 12 февраля. Кто зафиксировал мужчин, а кто зафиксировал? Это зафиксировано, это зафиксировано правительством Российской Федерации. А засуньте а это... у в... В бы его ваше правительство. Это они спровоцировали, сами это сделали. Засуньте за себе ну, все то, что вам вот этот, диктует ваши хозяйство. ОБСЕ, миссия ОБСЕ, мониторинговая миссия ОБСЕ, вот. ОБСЕ. фиксирует. Покажите, Комиссия пожалуйста. Отнош... Комиссия ОБСЕ никакого отношения к России не имеет. Она на линии разграничения находится. Везде. Читайте, что вы готовы к рабским условиям жизни. <свят> все, сгорел. Ваши, ваши <свят> дед, дед сгорел. Друзья, ну эпично, красиво. Хиба скажите, видите, дед загорелся, да? Як його красиве запитання Гітлера і Путіна він спутав тільки, що перед своєю аудиторією це неприємно, я погоджуюсь. Коли тебе перед своєю аудиторією так, ну, так ловлять. І дивіться, він не дає мені слова чого сказати. Він зараз йому зараз треба виправдати, і бігом, щоб забули попередній його цей провал, треба різко зараз щось намолоть бігом перед своїми глядачами, бо це незручно. Ну це ж провал, це провал. Дід, це, це провал, дід. Ну, Что такое? Что ты кричишь? Я тебя слышу. Слышишь? Что Это ты не кричишь? Провал. Вопрос, тихо, тихо, задать. тихо, только не, только не гори. Только не гори. Только подожди, паузу сделай. Стоп, можно, можно, я согласен. Только паузу сделай. Паузу, давай. Ну, подожди секундочку, подожди. подожди, не кричи только. Как? Только не кричи, только не кричи. Только не кричи. Давай. Как перевести с русского языка на украинский сливочное масло? Выражение такое, сливочное масло. Вершковое масло. Сейчас прочитаешь. Сейчас Вершко... прочитаю, да? Я тебе ответил Прочитал? уже. вершковое масло. А, а сам-то почему? по а сам почему не знаю? Я тебе ответил вершковое масло. У меня тут пусто. Пусто. Вершковое а масло. Я вижу, что ты ответил, да? Ты потому, что а теперь понимаешь? мой вопрос. Потому... Мой вопрос теперь. Мой тебе вопрос. Ты русский язык хорошо знаешь? Ну, на троечку. Давай. Дальше. Как по русски будут МЧС? Как расшифровывается по русски только? По-русски будет. МЧС. Как по -русски. Подожди, ты подвис, я тебя не слышал. Расчет... Вот мои руки. МЧС, как по-русски будет? Чуть издевайся, что ли? Почему? Давай а это есть по-русски. Как расшифровывается по-русски? Нет, это по-украински чрезвычайных. Звычайно это слово украинское. Обычно будет. Через обычных надо говорить обычайно а от а з, а у нас че чрезвычайно. через обычайных у, у Ч... вас а у нас чрезвычайно. Так, через это над через это над надзвичайных То, То есть есть обычная. Я объясняю тебе. Смотри, есть обычная ситуация, да, когда она выходит за рамки обычной. Говорят через, через, через" ну чуть выше, чем просто за рамками. Над украинским мой надзвичайных а а, У вас, а, а у вас куча, у, это два слова. Через. Это два слова. Вы, вы, через. Это два слова. Через. Мужчина. Вы, я же вы, тебе вы, отвечаю. что ты боишься? Вы, Смотри, какой вот секунд. Вообще. Смотри, опять боится, чувак. Ну, что ж ты так? Что ж тебе так сыкотно? Я ж тебе отвечаю, как это правильно говорится. Два слова. Через... Э, два слова. Через звучание. Два слова. Через Ты Я. Ты, ты неправильно говоришь. Я, ты тебя учу, ты придумал, ты Я, тебя Я тебя учу, сижу. Я тебя учу. Я тебя учу, сижу, чтобы ты знал. Ты придумал слова Гитлера, которые слов таких Гитлера не говорили? Говорил, спорим? Спорим, говорил. Спорим, говорил. Спорим, говорил. На отжимания. споришь? На 100 рублей. На давай, 100 на отжимание давай. Да. Открывай, открывай 1 сентября. Открывай речь Гитлера 1 сентября 30-го года. Давай, считай. Речь Гитлера... Какой? 30 сентября? 1 сентября. А, подожди. Речь Гитлера 1 сентября какого года? 39-го. 1 сентября 1939 года. Согласно источнику Википедия, речь Гитлера 1 сентября 1939 года, выступление Адольфа Гитлера на чрезвычайной сессии Рейхстага в Кролеопере. Речь Текст. представляла собой публичное объявление войны Пуши. Официально этого сделано не было. И с этой даты исчисляется начало Второй мировой войны. Ну, и здесь сказано, что вы... открывай, третий, открывай третий пункт, третий пункт открывай. Начинаем с третьего и дальше. Гитлера, как всегда, да. я пытался добиться мир, мирным путем, добиться пересмотра, изменения этого самиго положения. Это ложь, когда в мире говорят, что мы хотим добиться перемен силой. Все эти предложения, как вы знаете, были отклонены. Это, это, все, это все слова э, Гитлера. Почему-то почему пропустили слово кори, данцев коридора, предлагая а, мирный А я тебе отвечу почему. Я тебе отвечу, почему? Давай я тебе отвечу, почему. Я тебе отвечу почему. И Только ты не перебивай ну, меня. Подождите. Наберись, наберись мужества, и не перебивай меня. Ты же старше меня в два раза. Чего ты так подпердываешь? Вот, вот потому, что вот. я теперь вижу. Тебя задело это. Я тебе объясню. Вот. Почему я пропустил слово ⁇ Данцик ⁇ Я тебе, я это, я тебе я объясню, почему делал, я, я пропустил слово ⁇ Данцик ⁇ Видишь, ваше и дело правое. Ты раз... трус. И ты, тебе сыкотно. Ты обделался только шоу. И переписал их эти слова Владимиру Владимировичу Путину. Это не значит, что мы, Россия, мы, Россия, поступаем неверно. Мы защищаем себя в на настоящий момент. Только от кого? И мы, на ножи. и мы знаем прекрасно, что нас ожидает победи в этой войне США. дашь мне ответить, не? Европейской дашь Европейской Европейской мне прокомментировать? Страны. Прокомментировать дашь? Не дам тебе прокомментировать. А что, тебе сыкотно? Так вот, мы знаем прекрасно, что... Я люблю, друзья, ко мне говорят. когда прокомментировать? Не дам. Друзья, а что мы в таких упадках робимо? Мы в таких случаях спеваем. И сегодня у нас... яка э, песня? Сейчас я вам скажу. Сегодня у нас гимн России. Так, открываем. Поем гимн России. Можешь стать. Россия сыкливая ваша держава, Россия фашистская ваша страна, Сыкливая воля и пьяная слава, Твое достояние на все времена. Всралось отечество, пам-пам-пам ваше рабство. Братских чеченцев союз вековой Бурятами данная тупость народная Всралась страна, мы гордимся тобой Друзі, тут ще два куплети у мене є. Давайте так: відео набирає 30 тисяч, і ми. Ну, я ще співаю два куплетики. Друзі, зробіть так, щоб це відео побачило максимально більше людей. На канал підпишіться, вподобайся свою вліпці. Це, це блогер якийсь. Ви бачили, у нього є там люди, дивляться його. Хто знає його, подивіться, чи він виставить це відео. Це буде дуже епічно, якщо він виставить його. Напишіть, що ви думаєте, і слава Україні!